Кашляем, кашляем, а ничего не выходит. Здесь одними карамельками не отделаться. Раз мы уже добрался до трахеи, значит инфекция действительно серьезная, и до бронхов добраться ей уже достаточно легко. Приложив ухо к груди, можно услышать «Хи-хи-хи». Здравствуйте, дорогие друзья, с вами доктор Виктор. Сегодня мы поговорим о кашле, о том, какие бывают разновидности кашля, как его правильно лечить и, самое главное, как его быстро вылечить. Кашель бывает принципиально двух видов – сухой и влажный. В чем отличие? Сухой – это когда мы откашлять ничего не можем. Кашляем, кашляем, а ничего не выходит. Влажный – это когда мы можем откашлять то, что выходит у нас из дыхательных путей, мы называем мокротой. То есть покашляли, и образовалась какая-то жидкость во рту, которую можно сглотнуть, сплюнуть и так далее. Это и есть мокрота. Как образуется кашель, как он развивается, давайте попробуем разобраться. Одной из основных причин кашля является вирусная инфекция. Вирусная инфекция вначале поражает верхние дыхательные пути, поражает глотку. Заднюю стенку глотки можно увидеть, широко открыв рот перед зеркалом. Она становится красной, вся покрыта сосудами. Это организм пытается добавить крови к защитным органам. Находятся миндалины, где находится защитная ткань наша, пытающаяся этот вирус остановить. И раздражение глотки, оно сопровождается кашлем сухим. Возникает ощущение, что как будто что-то там мешает в глотке, как будто там то ли наждачной бумагой потерли, то ли что-то першит. Желание откашляться, и появляется сухой кашель. И человек пытается рефлекторно, то есть бессознательно убрать раздражающие его какие-то явления. При этом реально там ничего нет в глотке, а это раздражение идет как раз за счет прилива крови. И получается, что человек начинает активно кашлять и еще больше раздражает заднюю стенку глотки, и кашель усиливается. И получается, что если ничего не делать, то кашель будет сильнее, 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 и инфекция она может начать опускаться ниже. Поэтому тот кашель поверхностный, когда идет першение, он сухой, и его можно давить. Как он давится? Самый простой вариант – это просто убрать раздражение задней стенки глотки. Используются различные карамельки, используются различные таблетки, особенно которые содержат анестетик. То есть вещество, которое просто-напросто условно снижает чувствительность задней стенки глотки, заморозку производит. Кроме того, существуют медицинские препараты, которые подавляют просто желание покашлять, например, либексин, и кашель снижается. Подавив этот кашель, мы не получаем какого-то вреда для организма, но в то же время получаем достаточно большое количество пользы, потому что мы не провоцируем развитие заболевания дальше. Два возможных исхода в этом случае. Организм удачно с вирусом справляется, и на этом все заканчивается. Вариант второй. Организм не смог справиться. Вирус оказался хорошим, сильным, и он пошел ниже. Следующим элементом дыхательной системы, который вирус может поразить, это гортань. Гортань – это участок в дыхательных путях, где находятся голосовые связки. Зона, где кадык находится, там находится как раз гортань. Когда связки голосовые начинают отекать, у человека меняется голос, появляется осиплость голоса. Кашель становится лающим, и это признак того, что инфекция дошла уже туда. Здесь одними карамельками не отделаться, потому что когда мы какие-то карамельки от кашля принимаем, они в дыхательные пути уже не попадут, вещества, находящиеся в этих карамельках, они будут уходить, наоборот, в пищевод, а до голосовых связок они не дойдут. И здесь при поражении голосовых связок очень хорошо работают ингаляции. Под ингаляцией понимают дыхание влажным воздухом, то есть паром, с иногда добавлением каких-то медикаментов. Но опять-таки это уже на усмотрение врача. Еще одним способом лечения поверхностного кашля при фарингите является отвлекающая терапия.
Именно для этого в свое время ставили горчичники на пятки, либо на спину бабушки. Для этого ставили банки как раз. Это способ отвлечь организм, создав ему еще какие-то проблемы, чтобы мы не концентрировались на том, что что-то там першит. А вот когда между лопатками начинает жечь где-то, вот, соответственно, человек отвлекается и кашляет гораздо меньше. Вот только это единственное, честно говоря, была польза от горчичников. Если инфекция опускается ниже, то дальше она затрагивает уже трахею. Характерным признаком того, что затронута уже трахея, является усиление кашля в ночное время, в утренние часы. И самый главный симптом – кашель усиливается при выходе из теплого помещения на улицу и, наоборот, при возврате с улицы в помещение. Здесь мы уже говорим о том, что инфекция опустилась достаточно низко. И вот здесь, с этого момента, можно сухой кашель, как правило, он сухой в это время, уже переводить во влажный, для того, чтобы препятствовать дальнейшему спуску инфекции. Раз он уже добрался до трахеи, значит инфекция действительно серьезная, и до бронхов добраться ей уже достаточно легко. И вот с этого момента мы можем начать переводить, точнее даже будем стараться переводить кашель из сухого во влажный. Для чего это делается? Это делается для того, чтобы опускающаяся вниз инфекция вместе с мокротой уходила обратно наверх, чтобы не допустить поражения нижней части дыхательных путей. Для этого используются препараты, которые условно называются муколитики. Самые известные это ацетин, бромгексин, мукалтин и так далее. При использовании этих препаратов очень важно, чтобы поступало достаточное количество жидкости в организм, потому что эти препараты, они не подавляют кашель, они наоборот усиливают кашель. Если человек начинает принимать эти препараты, то кашель будет сильнее становиться. Но здесь мы идем на усиление кашля специально. Нам нужно уже дальше остановить инфекцию, не допуская ее в бронхи. Поэтому большое количество жидкости – это обязательное условие для того, чтобы побороть кашель. И кроме достаточного количества жидкости, еще очень важный момент. Человек может терять большое количество жидкости, когда потеет. Поэтому, если ребенок либо взрослый кашляет, то не нужно кутаться ночью в одеяле для того, чтобы не терять лишнюю жидкость. Лучше одеть теплые носки и максимально раздеться и под легким одеялом лежать. Тогда кашель будет значительно меньше или прекращается вообще. И дальше, если все нам повезло и кашель становится влажным, инфекция уходит, и через обычно 2-3 дня кашель уменьшается, и тут можно уже препараты отменять. Если кашель опускается еще ниже, затрагивает бронхи, то тут появляются уже хрипы. Про хрипы у нас есть отдельный ролик. Приложив ухо к груди, можно услышать сухие, уже светящие хрипы. Здесь уже дело гораздо серьезнее. Тут уже мокрота будет гарантирована. Тут уже сам организм вырабатывает достаточно большое количество мокроты. И если она пошла, мокрота, то тут вот эти разжижающие препараты иногда уже тоже целесообразно отменить, потому что и так идет большое количество мокроты. А вот если мокрота вязкая, густая и тяжело откашливается, то по-прежнему отхаркивающие препараты мы используем. Но самое главное здесь большое количество жидкости. Вот сколько человек может пить, столько пускай и пьет. Неважно, компот, чай, любая жидкость, она пойдет. Ну и, наконец, если все-таки инфекция добралась до легких, а признаком этого является ощущение одышки, ощущение боли при кашле в области ребер в первую очередь. Очень часто снижается насыщение крови кислородом, сатурация. И внезапное повышение температуры, не было уже температура, она уже почти упала, и вдруг резко опять поднимается, в совокупности с этими симптомами мы говорим о появлении пневмонии. То это уже состояние, которое дома самостоятельно лечить, как минимум, наверное, не стоит. Потому что это уже опасное для жизни состояние, и тут уже вмешательство врача, оно должно иметь место в любом случае. Напомню, что сатурацию, насыщение крови кислородом мы измеряем при помощи пульсоксиметра. Это еще со времен ковида. На многих аппаратах дома остались. Нормальные цифры 97-98, иногда даже до 100%. При пневмонии падает 92 и ниже. Цифра 92 – это, честно говоря, уже критическая, когда уже действительно нужно смотреть за легкими достаточно серьезно, возможно, потребуется госпитализация. Я уж не говорю про цифры 70 единиц. Это экстренная госпитализация. Сразу надо звонить, вызывать скорую, госпитализироваться. Тут уже, возможно, потребуется дополнительное назначение кислорода.
касается антибиотиков. Очень популярно сейчас сразу назначать антибиотики. Человек 2 раза кашлянул и назначает антибиотики. Я напомню, что при назначении антибиотиков мы подавляем бактерии, но при этом даем вирусам преимущество. Вирусы начинают чувствовать себя вольготно. Мы мешаем организму проявлять защитные свойства. Поэтому, если мы добавили антибиотик, а заболевание вирусное, то инфекция гарантированно опустится вниз. Гарантированно мы получим, по крайней мере, вирусный бронхит или вирусную пневмонию. Поэтому показание к назначению антибиотика оно очень простое. Появление гноя. Что такое гной? Это погибшие лейкоциты. Как они проявляться будут? Зеленой мокротой. Появление зеленой мокроты – это признак того, что к вирусной инфекции присоединилась бактериальная инфекция. И вот это уже является показанием к назначению антибиотиков. Опять-таки, здесь правильным вариантом является, конечно, посев мокроты, то есть мокроту сеют на питательную среду и смотрят, каким антибиотиком она чувствительна, для того, чтобы назначить правильный антибиотик. Но чаще всего просто назначаются антибиотики широкого спектра действия. Врачи, как правило, начинают с этого. И уж если там не получается задавить бактерию какими-то одними антибиотиками, а признаком этого является отсутствие эффекта в течение 3 дней, как минимум, тогда антибиотик просто-напросто меняется. Но анализ все равно по возможности рекомендуется сделать на чувствительность к антибиотикам. В остальных случаях не нужно назначать антибиотики. В заключение хотелось бы дать еще один способ лечения кашля, про который почему-то очень часто забывают, и который использовали еще наши бабушки, и который очень эффективен при любом виде кашля. Это создание влажной среды дома. Воздух должен быть влажным. В идеальном варианте влажность воздуха в комнате, где находится кашляющий взрослый или ребенок, должна составлять 100%. Это позволяет не раздражать слизистую воздухом. Слизистая не сохнет, а нормально отдает влагу, наоборот, для создания мокроты, и бактерии и вирусы с мокротой благополучно уходят. Когда воздух сухой, мокрота густая, вязкая, и мы помогаем инфекции забраться глубже. Поэтому используем увлажнители воздуха обязательно в той комнате, где находится больной человек. Если нет увлажнителей воздуха, можно использовать мокрые тряпки, мокрые простыни, которые вешаются вокруг, на батарее, например, отопления, если это лето, просто вокруг на спинке стульев. Ну и просто можно поставить даже емкости с водой, вода достаточно хорошо испаряется, и это тоже создает влажную среду. Понятно, что 100% мы не создадим, но, по крайней мере, максимальный уровень влажности, который возможно в помещении, желательно создать. Однако, увлекаясь лечением кашля, не стоит забывать, что кашель может иметь и другую природу, например, аллергическую природу. Просто-напросто может быть аллергия на домашнюю пыль, на какой-то новый порошок стиральный и так далее, на какие-то новые продукты. И очень часто люди глотают таблетки горстями, вместо того, чтобы понять, что действительно есть аллергия на какие-то элементы. Как отличать этот кашель от инфекционного? Если кашель инфекционный, человек будет кашлять везде. Если кашель аллергический, человек в основном будет кашлять там, где находится аллерген. И провоцировать как раз приступ кашля как раз будет контакт с аллергеном. На это тоже нужно просто обращать внимание, не забывать. Кроме того, кашель может возникать при сердечной недостаточности, когда сердце недостаточно хорошо качает кровь, особенно у пожилых людей или людей, имеющих какие-то заболевания сердца-сосудов, и легкие начинают накапливать жидкость. В этом случае мучительный кашель, иногда годами он длится, это всегда повод показаться кардиологу. Характерным признаком дополнительным при этом будут являться отеки, особенно на ногах, на руках. Особенно к утру. Тоже обращайте, пожалуйста, на это внимание. Таким образом, давайте подведем итоги. Чтобы быстро и эффективно вылечить кашель, мы придерживаемся простых принципов. Первое. Пока кашель поверхностный, мы его можем подавлять, убирать. Как только кашель опустился до трахеи, это случилось после того, как осип голос, и организм стал реагировать на холодный воздух, соответственно, мы уже добавляем отхаркивающие препараты, то есть переводим сухой кашель во влажный и добавляем большое количество жидкости.
Третье. Мы создаем влажную среду в помещении, где находится человек. И четвертое. Значит, если появляется инфекция, тогда обращаемся к врачу уже обязательно, если до этого это не сделали, и выписываем антибиотики. Ну и, наконец, если кашель становится глубоким, с зеленоватой мокротой, боль при кашле, либо поднимается повторная температура, это основание обязательно доехать до врача, либо вызвать врача для того, чтобы исключить уже возможность развития пневмонии. И, конечно же, не забываем про возможные другие причины кашля. Будьте здоровы, не кашляйте. С вами был доктор Виктор.